Списки неугодных от шамана. Провластный певец, известный своими такими очень кринжовыми выходками, анонсировал публикацию секретной папки с фамилиями тех, кто якобы мешает ему нести правду. Артист утверждает, что его пытаются заставить замолчать. Пока не ясно, кто именно попал в перечень. Ну, вероятно, речь о коллегах по цеху, не проявивших достаточной лояльности к войне. Давайте увидим это все, как он это подает. Мои недоброжелатели уговаривают меня не публиковать информацию из этой папки. И даже предлагают выкупить ее. Но я иду до конца. Они хотели, чтобы я молчал. Привет, Россия, это шаман. Ко мне в руки попала папка со списком фамилий. И очень скоро я пролью свет правды. Сколько пафоса с этой папкой. Мне интересно, а что же там такого накопал шаман? Может, составил список тех, кто после него также Байкал лизал, или там, да, точно тогда Цыганова уже попадет в этот список. Ну, в общем, ждем, когда же эта интрига будет раскрыта, когда шаман прольет свет на эту папочку. Посмотрим, что тут сказать. Ну, а мы поговорим еще о Рамзане Кадырове. Реклама семейного бизнеса – это новое хобби рамзанки. Дон всей Чечни попробовал энергетик К-13 от своего сына Адама, ну и остался очень доволен. Самый лучший дон, безобидный дон. Организм дон, энергетик дон. Чему? Чам дон. Сумрад, хансонит победадом. Дигбо. Такой вам один маленький, но очень важный факт. В 2013 году Кадыров запретил продажу энергетиков всех абсолютно в Чечне, считая их вредными для здоровья и провоцирующими агрессию, депрессию. Требовал даже запрета на федеральном уровне. Говорил, что это яд, нельзя этот яд пить. Что мы видим, это да, в 2013 году было, что мы видим в 2026-м? Сын выпускает энергетик, и Рамзан вовсю его пьет и расхваливает. Ну, конечно, ведь все законы в Чечне, все постановления, запреты и так далее, они ведь абсолютно не касаются семейки Кадыровых, потому что им все можно. У них такое полностью... разрешение на абсолютно все. Если немного больше полистать биографию Кадырова, последние новости, всю эту историю с династией и то, как они полностью узурпировали власть и сосредоточили ее как раз-таки в руках одной семейки, то мы можем найти очень-очень много интересного. Ну а тем временем в России также продолжаются безинтернетные баталии. Пока молодежь воет без доступа к сети, идеолог Кремля Дугин призвал ограничить интернет, либо выдавать его порционно за хорошее поведение. Кажется, что можно его выдавать порционно за хорошее поведение, например. То есть интернетом надо научиться пользоваться, интернетом надо до него надо дорасти, его надо заслужить. А почему я заметил, что как только стали глушить Телеграм, люди уже ходят и что-то кричат, кто-то уже свистит на дачах там или в городе. И мне это напомнило нормальную жизнь, когда люди жили. Они жили на улице, жили друг с другом, общением. Там муж с женой переписывались не по чату там, в своем собственном доме из двух разных концов, а просто встречались и обсуждали важные проблемы. Просто мы совсем постепенно, переходя в виртуальный мир, мы утрачиваем сами себя. И, может быть, чтобы не отказываться полностью и сразу резко, может быть, мы действительно, пока погода хорошая стоит, с весны до осени, мы как-то поживем такой полной настоящей жизнью. Сколько кафе прекрасных, замечательных. То есть в прекрасной России будущего Александра Дугина интернет выдается порционно за хорошее поведение. И зимой больше, когда холодно.
Прекрасная инициатива, вот она все больше приближает Россию в советское время. Интернет по талонам, ну а почему нет? Очень хорошая, очень хороший шаг в будущее. Прекрасно. Я думаю, многие, даже жители России, вот особенно там в возрасте от 20 до 30 лет, там молодежь, они бы посоветовали Дугину сходить к психиатру. Ну, кстати, о психиатрах также мы поговорим. Съезд психиатров РФ объявил гомосексуальность психическим заболеванием. В 1926 году ВОЗ исключила гомосексуальность из классификатора болезней в 90-м. Ну, а РФ в 1926-м возвращает ее обратно через съезд психиатров. Главврач лечебно-реабилитационного научного центра «Феникса» Бухановская ввела новый термин «расстройство трансгендерного спектра», обнаружила в России пятую колонну транс-ЛГБТ-френдли врачей. Тех самых врачей, которые лечат пациентов по международным стандартам, а не по советским учебникам. Давайте еще раз посмотрим, как... Еще раз Россия, еще в одном направлении, Россия возвращается назад в Советский Союз. Дифференцировать надо не с трансгендерностью, не с депрессией и тревогой, исходящей из дистресса от непринятия и дискредитации пациента, а с психическими расстройствами. Дифференциальная диагностика должна проводиться с данными заболеваниями, я их уже перечислила. И именно вот эти 5 заболеваний входят под зонтик трансгендерность. Если так красиво сейчас говорят расстройство аутистического спектра, то мы можем сказать расстройство трансгендерного спектра. И туда входят все психические заболевания, а не дезадаптация и дистресс. Расскажу вам еще одну примечательную деталь. Вот эта женщина, которая рассказывала о расстройстве трансгендерного спектра, Бухановская, это дочь психиатра, который составил психологический портрет, на секундочку, серийного убийцы Чикатило. Да, семейное дело – это изучение патологии, только объекты изменились. Страна, где психиатрия веками использовалась для преследования инакомыслящих, снова превращает ее в инструмент политики, ну и не более. Ну и, друзья, напоследок нашей рубрики расскажу вам о новопринятом законе. Госдума сразу во втором и в третьем чтении приняла законопроект, который предполагает конфискацию имущества россиян, которые совершили правонарушение против интересов России за рубежом. Ну, то есть те, кто выехал, и те, кто высказался против путинской войны. На принятие закона единогласно у депутатов ушло всего 8 минут. Ну а что? Как раз надо же чем-то дефицит бюджета наполнять. Вопросов к документу вообще не оказалось. Ну а какие тут вопросы? При этом между вторым и третьим чтением оценка последствий действий релокантов кардинально изменилась. От гадят по мелочи до государства пытаются разрушить. Давайте услышим товарища Володина. Аплодировали, благотворительные деньги перечисляли, не бедствовали. Люди покупали билеты недешевые, но многие от восхищения и аплодисментов поэтому потеряли, по-видимому, не только голову, но и совесть. Уехав за пределы страны, оскорбляют защитников, солдат и офицеров. Государство пытаются разрушить. Вот в отношении таких теперь будет возможность у суда накладывать арест на имущество, находящееся на территории Российской Федерации. Об этом нас не только просили, но и требовали граждане. За 384, против нет, воздержавшись нет. Федеральный закон принят единогласно. Ну, друзья, эта новость вам на рассмотрение и на комментирование. Тут действительно и так все понятно, комментировать нечего.